Друзья, всем привет! Посмотрите, дети устроили себе пикник. У них, значит, тут костер. Вкусно. Мама, можно не буду колбасу? И колбасу жарят на углях. Мам, куда колбасу? А можно свет включу, чтобы понятно было? Значит, что у них тут такое? Каминчик наш. Палатки. Там, значит, Алиса сделала... Продолжай. Сделала звук костра. Включаю звук костра. И они на шпажках жарят хлеб, колбаску. Также присутствуют палатки. Это Милина палатка. А мы все вместе там будем. А тут с ветром, да? Как будто ветер. Это у Семена палатка. У меня самое классное. На костер. А там Сашина палатка. Мы вместе с Сашей живем. А там что? А там что? А там это поезд. Да. Мы на поезде приехали. Еще включаете звук поезда, да? Едете на поезде. Извини, Мира, немножко. Ну, потом поправишь, ладно? Прикольно. Колбаса что-то это. Не очень, да? А почему? Такая колбаса. Она не копченая нифига. Ладно, давай. Ее как будто это. Это у вас ночной перекус, да? Из потрохов сделали. Из потрохов? Не ешь тогда. Прикольно. А куда колбасу девать? Ты-то ешь. Ой, на природе, Саша, все съестся. Поджарь ее хорошенько на костре, и будет нормально. Не, мама, точно невкусная. Да, Сёма. Классно вы придумали вообще. Ну я придумал. Я придумала то, что можно ходить Поезд. Да. Что? Невкусная. С хлебом ешь. Я себе бутерброд делала. Ну, хлеб поджарь-то на костре. Я не съела. А, съела? Фу. Здесь я замочила кролика в воде и добавила ложечку чайного уксуса. В интернете прочитала, что нужно его замочить минимум на 3 часа и с чайной ложечкой уксуса. Подожди, Саш. Поэтому он у меня вымачивается. Ну, еще часа 2 будет стоять, а потом я буду его тушить в сметане. Отмочился у меня кроль, я его порезала на такие большие кусочки. И сейчас его нужно нам замариновать. Семен, иди сюда. Сема сейчас будет камеру держать мне. Так, сначала мы посолим все. Хорошенько. Ну, не надо хорошенько, просто так сейчас на глаз, чтобы мне определиться, сколько так хватит. Затем поперчим. Таких приправ не буду никаких там добавлять, там хмели сунели, карри, ничего такого. Но обязательно положу сюда чеснока. То есть соль, перчик и чесночок. У меня здесь так хорошо чесночка почистила, чтобы он был чесночный такой у нас, вкусный. Вообще люблю чеснок. Да, у нас все любят чеснок. В любом блюде, да, Сёма? Угу. И в супах, когда он присутствует, и во вторых блюдах. Салатики с чесноком. Мы его не боимся, да? Ну вот я и часто не болею. Да? Ты болеешь тоже? Ну, Но не чеснок часто. нужно кушать обязательно, особенно осенью, весной. Когда вирус гуляет. Да. А это правда то, что это? Вот летом или весной больше шансов заболеть, чем летом и зимой. Да. И сейчас у нас все это постоит, помаринуется. Я пока почищу картошку на пюре. Потом лук, морковь. А кролик у нас впитает все ароматы чеснока и перчика. Заработала хлебопечь. Можно еще к нему какой-нибудь соус. Да зачем? Он у нас же будет тушеный в сметане. А, да? Точно. Я хочу все это делать, только я не
Сейчас А можно показать это, как она пишет? Можно. Все. Идите, снимайте, делайте. Только, Сёма, из-за нее ничего не делай. Хорошо. Ты пока что письма, я не знаю, где И писать. В смысле? И где написать? Так, я поставила картошку на пюре варить. Мясо у меня промариновалось немного. И выкладываю на сковородку. Будем жарить на сильном огне с двух сторон ролика. Очень давно не пользовалась этой сковородкой. Лежит она у меня что-то вообще редко-редко ее пользуюсь. Кусочек нам надо в любом случае запихать сюда. Ну все, сейчас буду обжаривать до корочки такой хорошей с одной стороны и с другой стороны. А сейчас пока почищу лук и морковь. Мясо обжарила, в общем, обжарила как смогла. И жарю лук с морковью. Потом выложу сюда мясо, сверху положу овощи, залью сметаной и буду тушить. Пюре скоро будет готово. Ну, картошка сварится. Выложила я мясо, сверху положила овощи обжаренные. И сейчас сметаной все это дело покрою. Неудобно, конечно, как одной рукой. У меня две баночки вот таких небольших, поэтому две и буду использовать. Потому что сковорода большая. И мяса тут много, поэтому одной будет маловато. Так, ну у меня все практически готово. Сделала пюре. И здесь уже доготавливается кролик. Посыпала сверху зеленью еще. Вот такая красота получается. Осталось только попробовать. Но ножичком так пороснула мясо, оно прямо разваливается. Хорошо протушилось. Тушила я его 40 минут. Ну все, будем ужинать. Вкусняху кушать. Вкусное, диетическое, полезное мясо. Друзья, хочу вам показать, что Соня вышивает. Обещала вам показать на футболке, которую с Василька-то ей пришла. Тише. Тише-то все надо. Все надо. В общем, Соня заказывала себе футболку 56 размера, большую, белую. Ей нужна была белая футболка именно для того, чтобы вышивать на ней. Сейчас у нее в процессе вот эта вышивка. Девочка такая. Это Соня сама рисовала. Ну, тише, подожди. Вот на данном этапе. Да ты, господи ты, боже мой, отойди. Так, сейчас аккуратненько, чтобы тут ничего не повредить. Также Соня вышила вот такое лицо анимешки и такую вот надпись. Ну, тише, не мешай. Так, улегся. И вчера вот завершила, ну, за день, когда было свободное время, она вот вышила такое сердце. Настоящее сердце. Я говорю, Соня, надо было красным вышивать. Она, блин, мама, я уже, говорит, потом поняла, когда начала вышивать черным. Вот такое сердце. То есть у нее футболка будет вышита вся разными рисунками. И все это будет сделано вручную. Ручная работа. И, говорит, буду носить потом разные рисуночки. Вышью и буду носить. Вот у меня бы терпения не хватило вот сидеть вот так кропотливо работать. Это вообще. Но Соне это очень нравится. И вот сидит, может в комнате тут сидеть часами, либо придет к нам в комнату, вышивает, как бы телевизор слушает и вышивает. Молодец, девчонка, вообще умница. Вот так вот. Потом в процессе, как будет вышивать, я вам буду показывать новые ее вышивки, что новенького она вышила. Обязательно вам покажу. Ну, прикольно вообще.
Умница, девочка. Я говорю, Соня, ну потом в школе увидят у тебя футболку, спросят, где ты такую футболку покупала? Соня скажет, сама вышила. Я говорю, буду тебе заказ давать на вышивку. Соня смеется, говорит, ну что, прикольно, кто-то захочет свое имя, какую-то определенную надпись, и Соня будет вышивать. Ну что ты? Что тебе надо? А? Все любит в ванной спать, друзья. Либо в самой ванне, либо в раковине спит. Но ему, видать, жарко. Он ищет такое холодное место, прохладное. Балкон как открою, так он несется туда. Но один там не любит. Нужно, чтобы с ним кто-то находился на балконе. Один там походит минут 5 и мяучит выпустить его. А если кто-то будет там находиться, так он и спать там уляжется. Так вот, ему нужен напарник всегда. Да, Тихон? А, Тихон? Всеядный Тихон. Мурлычет как. Ребята, он у нас, походу, Буську огулял. Буська загуляла, он уже все понимает, что нужно делать. И, наверное, Буська у нас принесет котят. Ну, не знаю, получилось у них, что не получилось. И Саша говорит, ну вот, мама, всех котят себе оставим. Все котята будут с нами жить. Я говорю, да ты что, Саша, их надо раздать, либо продать. Кошка-то породистая. Она, ну, конечно, говорит, это же Буськины, как мы их будем продавать? Значит, наши. Я говорю, ну, давай разведем тут питомник. Всех котов будем оставлять. Я говорю, ты что, она? Нет, я не отдам, это Буськины котята будут, я буду их выращивать. Я говорю, ну ты только спишь с Буськой, а лотки мать убирай, ухаживай за этими котярами. Вонючек этих плодить. Куда их столько? 2 хватает выше крыши. Особенно вот этого. Это как собака же цепная. Тише. Буська что-то подошла, ушла. Так что, возможно, у Буськи будут котята. Все, спи.